This could be us! So back to what I was saying It could be привіт ви на каналі Sonic Play. І сьогодні ми з вами будемо проходити Angry Neighbor. Давайте розпочнемо. В цій грі ми должны з вами попасти в подвал Сусіда Сусіда, то есть. Загрузка. Ми появилися, і ми повинні в цей дом попасти в підвал сусіда і подивитися, що і там порад. Давайте візьмемо з вами ключ. Ми приїхали в якийсь новий дім, ось сюди, як ви бачите. Клік2 Active. Все ми відкрили. И вот наш дом. Тут шкафчик такие есть. О, бургер. Давайте проследуем пока наш дом. Это тоже давай то Давайте ляжем спать. Тут я чув, що в цю кімнату можна якось попасти. Тут треба знайти десь красний ключ. де він спрятаний, О, ось коробка. спрятан. Может за картиной. Я просто плохо подивився. О, так реально за картиной. І ми должны якось всю попасти. попасть. Тут це вона заколочена треба лом знайти, як поняла найтись. Да, это вокруг подивимся наш дом. Ось так воно он, он вон, виглядає. Ваш і сам дом соседа. Давайте побыстрее подивимось. Що, що, які він там секрети праче. Воно да он виб'є, бачите. Я думаю, него треба спрятаться в другую комнату. Там була ця його голова вийде. Ми пробиралися в його гараж. О, всюдолом. Ми зараз якраз все... до себе по второй этаж попадемо. Ми зараз попадемо на второй этаж. Так. Знімаємо доски. Все, дверь открылась. И що что у нас тут? Картина какая-то, и дом соседа. О, все да еще. я, бинокль. Может, что-то тут еще что-то есть? Ой, это что? Какой-то красный куб. А, и мы им, типа, можем бросаться. И он, типа, будет как коробка. Я понял. Прикольно. Это, я думаю, нам пригодится очень сильно. Тут я чувствую, что есть еще другие кубы. Вот сюда мы с вами нашли красный. Здесь синий еще есть и зеленый. Тут є ще секретна кімната, в яку ми не можемо попасть по логике по геймплеї. Так, де цей сусід? Мені... я хотів сказати, що мені дуже сильно страшно. Поэтому пойдемо сюдою. телевизор. Тут сосед ходы. А, винс! Пусть это винс Что у него в холодильник есть? Почему? взяли. надеюсь он там не проснулся. Он походу проснулся, там дверь его он выломал. Я почу. Давайте на втором этаже спрячемся в этой комнате. Это какая скучная комната. Надеюсь, он на второй этаж не пойдет. Так, заперто. Тут тоже закрыто, блин. Что работать? Так, это его ванна и туалет какая-то странная, конечно. Это Куда есть наверх, я не знаю, что за. Сейчас мы вышли сюда. Вот вс. О, а теперь вот перша секретная комната, только она как раз недоделанная. Ладно, давай ты подавал далее. Вы должны найти ключи, какие-то, я не знаю. Дайте сосед. Він десь должен ходити. А, він ще спить. А чого він так довго спить? Він дуже сильно довго спить і що страшно. Ой, ми спалились. Ой, біжим. Тут я бачу шкаф есть, давай там и у него спрячемся. Все, сосед нас не заметил. Он куда-то побежал. Все, он куда-то исчез. Я а отсечный шкафчик я проверял. Вот тут что-то нажал. О, ключ. Мы нашли ключ. Ура. Мы этим можем открыть и вот всю дверь. Ой, он нас спалил, бежим. У близко. кембрийская. на второй этаж. Нет, я застрял там, блин. И он нас переместил назад, типа. А, он у меня что еще отобрал? У меня тут-то были запасные кубики, я их раскидал. Давай, взлезай. Все. Так, все, мы с тут. Мы с цветом соседа. Я думаю, а, там подвал, кстати, ломом. Подвал надо освободить. Там прибитый. Все. Остался золотый ключ найти. что тут? О, тут молот какой-то бежал. Я, кстати, даже не заметил, что мы открыли вот эту штуку. Мы должны забраться сюда. Так, пока сосед спит, давай это быстрее все соберемся. То есть мы должны туда наверх топаться. Не знаю, что там, конечно, но, даже... А, тут ключ. Кстати, сосед вроде бы-то проснулся. А нет, показалось. Вот сюда. Мы должны проникнуть. О, стенка. Мы должны ее, наверное, поломать. Ну, все. И все, мы прошли, типа, игру. Что-то как-то быстро. Давайте входим еще, может, мы что-то... Какие-то поставочки найдем, какие-то закрытые двери. Вот мы вот там, на третьем этаже, взяли на булы. Все, хорошо все-таки. в это забираемся. Я упав. Все, я залез. Давайте подивимось далі Ми на крышеку забралися О, давайте от сюда попадемо Мені цікаво, що там. Що це така штука. Я не впав. Сейчас почекайте Так. собираемся Ладно, давай каким-то с другим путем это, это долго. О, что это? О, синий куб. Ура. Еще винда Сейчас проверим. А, он как обычный куб, но на... далеко стреляется. Я думаю, он нам цена не понадобится. Потому я возьму, Ой, у нас будущий красный куб. Так. А тут що? Тут якась дверь, все третья. Ну куда проникли О, о, зелений коп. Ничего субъект, мы его быстро нашли. що він дає? Він просто левитирует воздух. И это нам как раз понадобится, чтобы проникнуть в секретну кімнату О, це що? ещ. Это, кстати, даже не заметил комната. О, какой-то вентиль, ладно. Давай вот эту комнату проникнем. Мне интересно, что тут. Можно еще туда буду, кстати, проникнуть. Ничего особи, сколько тут от всяких секретных комнат. Ну сосед, конечно, дает. Строить дома. Сейчас надо... <laughs> Все, запрыгнул. О, это вся комната, которая была Самая первая, Мы сюда проникнули. А сюда цель. Дырка ця. Там, тут вот сейчас как раз секретная комната, где мы и, и взяли зеленый цей. Надо только отсюда выйти. Блин, здесь сосед рядом ходит. Мне кажется, здесь рядом сосед ходит. Давай то Все, я выпрыгну. Вот самое неинтересное, что это такая комната, давай это тоже поднимемся. Вот, мы проникнули. Что у нас тут? Сейчас. О. Вот, все проникнуло. Так и что-то. А целая это комната, дверь, которая сюда вела, и не открывалась. Сейф не найден. 4.0, но ключ я. номер 612. Время сокрытия. Че? Тут, короче, должен какой-то сейф стоять, я не знаю. Спалился. Я надеюсь, сюда сосед не пробежит. Вот он тут рабы быстрее комнату попасть. Давайте посмотрим, что в цей комнате есть. Так. І що у нас тут? О, Тут якісь дві двері, які не відкриваються странно. Странно, але дуже сильно цікаво. Давайте все-таки проберемося в це в... на третій етаж, як ми хотіли, так. А ось цей підвал, куди ми заходили. Ця двір не відкривається. Я надіюсь, відео не дуже сильно довго буде, це теж странно. открывается нет ось это и ось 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 штука ага. тут я как понял должен был телелифт но я говорю на них давайте проберемся в ти две коморочки минисика что тут что у них тут есть ось мы на четвертом этажі Ну, он тут недоработанный мы наверное сюда не должны были заходить но Да ладно. Все равно цікаво. І давайте на саме пост... останній етаж. Ось ми на самому останньому етажі. Можна взагалі, кстати, на кришу залізти. Мені цікаво, що там на криші. І сюди заліземо, а потім, може це... Отсюда виден весь город, Дивіться, як красиво. Давайте от сюди проникнемо, подивимось, що тут є. Так, ось тих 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 все. И тут ничего. Все, давайте проходить через кості. Будемо мать за город. Все. Мы за городом, ребят. Вау. А Що в цих домах. А, вони все прозрачные, я понял. Слава Богу, що хоча б повні а то я попал би. Я думаю, на цьому відео можна заканчивать. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. И на этом все. Всем пока-пока. Побачимось.